Ну, короче, вот я буду сам. Может, ты же не сейчас, где можно продать что?
Царе Владычице, Пречистая Дева Богородице, преславные явлением иконы Твоя, святые, всю землю донскую благодать озарилыси, и струю чудес от Тия источилыси верным, тем припадыще с любовью предбытием Ти, радуйся явлением иконы Твоя, град наш озарившая, радуйся, Царица небесе и земли, радуйся, священное селение Бога и Слова, радуйся, благодатью Божией нас освящающая, радуйся, спасение падшего рода человеческого, радуйся, явлением иконы Твоя нас посвящающая, радуйся, Дева христиан похвало, радуйся, яко блажатя всероде, радуйся, похвало Рюпинская града нашего держава и украшение. Богородица, иконы Твои на древе явившиеся, источник целебной, сочившая благочестивой вдовице, приемшая икону Твою в дом свой и молящийся Тебе с умилением поя. Аллилуйя! Разумевший явление иконы Твоей, мудрая вдовица, тече ко властям, поведающим явление Твое, мы же, девящиеся свыше данному вразумление, благоговейно вопием при благословении. Радуйся явлением иконы Твоя наш возвеселившая, радуйся, славу и чудес Твоих верных разум озарившая, радуйся, скорбь нашу в радость притворяющая, радуйся, немощи наши душевные и телесные врачующая, радуйся, премилосердная утешительница всех скорбящих и обремененных, радуйся, неусыпная наставница всех заблудших и ослепленных, радуйся, славу и чудес Твоих верных разум озаряющая, радуйся, сумнящихся известное утверждение, радуйся, похвалу Рюпинская града нашего держава и украшение. Сила Вышнего осеняет всех с верой и благоговением, прибегающих к Твоему честному образу, яко Ты еси молящихся помощница, обидимых заступница, больных исцеления, слепых прозрение, труждающихся помощи, благодарны вопимо Тебе Богу. Аллилуйя! Создеваемая святая Твоя икона и благая Богородительница, защищение людей скорбящих и погибающих, болящих и исцеляющихся, и знамения и чудеса бываку всем прибегающим к образу Твоему зовем. Радуйся, чудесы шествия иконы Твоей, ознаменовавшая, радуйся, многие немощные исцелившая, радуйся, воздыхание и скорби наше не отвергающая, радуйся, недостойная наша молитвы приемлющая, радуйся, яко смиренным мольбам рабов Твоих внемлющая, радуйся, яко иконою Твоею от всяких бед нас ограждаешь, радуйся, яко Твою козни вражей разрушаешь, радуйся, в час скорби люди Твоя укрепляй, радуйся, похвалу Рюпинская, града нашего держава и украшение. Житейские, избегаемые в тихое пристанище спасения, храм Твой притекаемый, обретаем где утешение благодатное и помощь божественную от святые иконы Твоей, я Богородице, от нея же лучи чудес испущающие, вопием Ти, аллилуйя. И мне любовь
велие к людям, искупленным кровью Сына Твоего и Бога, Владычица Всеблагая, от Пречистой Твоей иконы токи чудес источила Еси верным, Пречистая, и презри нас, благая Владычице, вопиющих Тей, радуйся милости сокровище многоценное, радуйся, ежели ковствует все множество верных, радуйся, яже ради рыдает демонское полчище, радуйся всех христиан, вожеленная помощница, радуйся, радости нашей крепкая заступница, радуйся, по крови наше, наше утешение, радуйся, похвала наша, чудесы нас удивляющие, радуйся, прибежище наше, залог вечного спасения, радуйся, похвала Урюпинская, рада нашего державу и украшение. Сияние многих чудес посвяти, неоскудно источающий благодатные исцеления, всем вербопиющим, аллилуйя. Преславных икон и явления Твоего бывшая, Владычица Преблагая, Люблюшинская, что усердием к ней притекаху, и не дуже в исцеление кремнище, нейшей мы ныне приходящие поклоняемся и чествуем, и от желания сердца и глаголи. Радуйся скорбящих, радуйся и бедным заступлением, радуйся печальных утешений и бедствующих помощи, радуйся довесных серых благосердия попечительницы, радуйся царству благовейным сладкое упокоение, радуйся кающихся грешников верные спорочницы, радуйся любовь к Богу в сердцах верных насаждающая, радуйся до блудших исправлений и юных наставницы, радуйся в явлении иконы Твоей лучами солнца, правды верная сиявшая, радуйся похвалу Рюбинская, рада нашему державу и украшение. Предстоящий пред пречистым Твоим образом, все люди проповедуют великие Твои милости, яко враг наш, вся отрады ограждающий, и весь и защищающий, и ведущий Тебя, воистину помощницу, сильную и победимую, со слезами приносим Ти молитвы, поющие аллилуйя. Видение чудесное, Богом Матери, Святые Твоя, Твой святый образ во храм, и во время морозов по ветре с молебным чтением припадают к Тебе люди Твои, и исцеление получившие, со слезами взывавшие сердце, радуйся, от лишения даровавшим нам образ Твой чудотворный, радуйся новую милость и новую благодать нам явившая, радуйся, покровительницы нашу, от света нас спасающая, радуйся в болезнях нашу скорую помощь нам подающая, радуйся теплая ходатайство о живущих в ограде Твоем, радуйся всеблагая наша наставница, любовью нас привлекающая, радуйся хранительница наша от бед и болезней, радуйся за все благодеяния Твоя, благодарение нас научающая, радуйся, похвалу Урюпинская, града нашего державы. Благочестивые люди достойны перенести твой честный образ во храм Вознесения Господне и ублажать тем хвалебно собором. Ты же чудодействием явилась и еси на место явление твоего, да все удивляшися чудесам сим, воспеваша Богу, аллилуйя.
Господи, милостиво, нам, недостойным рабом Твоим, любовью, воспевающим Тебе, таковая, радуйся от нас, счастье, и на Твоем умолении верным, радуйся, заступница, у всех народов, христианка, Бога нам наставная, радуйся, спасительница, к Богу мира, свет спасающая, радуйся, благодетная, Thank you.
встаньте прямо по отцу. Отца, встаньте прямо по отцу. Ровненько, встаньте. Варенье не служит. Хвалим Тебя, Пречистая, яко неусыпную хранительницу нашу, со умилением поклоняемся Тебе. Ты же всеблагая заступница, покрой нас честным покровом, избави от всякого зла, да воспеваем Тебе непрестанным глазом хваление, радуйся непостыдное наше упование в животе и по смерти нашей, радуйся в день судный наше надежды защищение, радуйся землю донскую возлюбившая, радуйся славу свою в ней явившая, радуйся заступница наша усердная, радуйся молитвенница наша теплая, радуйся надежда наша непостыдная, радуйся душ наших спасение, радуйся всех праведных, славу и утешение, радуйся похвалу Урюпинская града нашего держава и украшение. Всемилостивая Владычица Богородица, града нашего дивная заступница, приемшаяся моление наше, избави нас от всякой напасти, скорби, недуги исцели, веру укрепи всякую злобу, и вражду отжени от нас, и будущие занимут его пьющих те. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Владычице Богородице, града нашего дивная заступница, приемшаяся малое наше моление, избави нас от всякой напасти и скорби, недуги исцели, веру укрепи, всякую злобу и вражду отжени от нас, и будущей зьми муки, вопиющих те. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всемилостивая Владычица Богородица, града нашего дивная заступница, приемшаяся малое наше моление, избави нас от всякой напасти, скорби, недуги исцели, веру укрепи всякую злобу и вражду отжени от нас, и будущей зьми муки вопиющих те. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов
Царицы, все твари владычицы, Пречистая Дева Богородица, преславным явлением иконы Твоя святые, всю землю Донскую благодати, озарила и сеиструю чудес от нее источила и северным, тем припадающим с любовью вопиемте, радуйся явлением иконы Твоя, град наш озарившая, радуйся, Царица небесе и земли, радуйся, священное селение Бога и Слова, радуйся, благодати Божия нас освящающая, радуйся, спасение падшего рода человеческого, радуйся, явлением иконы Твоя нас просвещающая, радуйся, Девы христианку хвало, радуйся, яку блажатя всероде, радуйся, похвалу Рюпинская града нашего, держава и украшение. Благословенная Мать и Господа нашего, припадаем и поклоняемся Тебе, Пресвятую чудотворную икону Твоею, воспоминающей дивное явление Твоего граде нашем, смиренно молим Тебя, благая заступница рода нашего, сохрани под гробом милости Твоя Церковь, Твою святую град наш, и всю страну нашу православную, и всех притекающих к Тебе верую, и любовью, умиленно просящих со слезами Твоего заступления, подашь недугущим целевую здравие, избави нас от всяких скорби и печали, огради нас от всяких напасть, язык привет, веру православную цогонца дней наших непорочно сохрани, во всех заповедях Господних настави, исподоби нас мирные христианские кончины, и доброго ответа на страшном суде Сына Твоего и Бога нашего, Его же умоли за нас материнскими молитвами Твоими, да не осудит нас по беззакониям нашим, но да помилует нас по велице и неизреченной милости Своей. Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение со безначальными Его Отцем и Пресвятым Духом всегда ныне и присно и во веки веков. Помилует и спасет нас, яко благ, и человека любит.
Клятвенного и иди в храм,
и обрети место исподамо, зайди во солнце изят от камня место того, и положи возглавие себе испанами степоном и сон виде, и селествица утвержденно на земле, и я же глава досязаша до небес, и ангели Божии восхождаху и нисхождаху по ней, Господь же утверждавшийся на ней и рече, «Аз Бог Авраамов, отца твоего, и Бог Исааков, не бойся, земля, где же ты спишь, на ней тебе дамью, и семени твоему, и будет семя твое, яко песок земный, и распространится на море, и ливы, и север, и на востоке, и возблагословятся тебе вся колено земная, и о семени твоем, и сеаз с тобою сохраняет тебя на всяком пути, а мужа аще пойдешь, и возвращу тебя в землю сию, яко неимом тебе оставите, донде же сотворите ми вся, елика глагола к тебе, и восстаю Иаков от сна своего и рече, яко есть Господь на месте сем, аже не веде, и убояся и рече, яко страшно место сие, не сие на дом Божий, и сия врата небесная. И я же спасение вашего, и приму вы, глаголит Адонай Господь, и обрати меня на путь брат святых внешних, зрящих на востоке, и сия бяху затворена, и рече Господь ко мне, врата сия затворена будут, и не отвергнутся, и не может родит спасеев, яко Господь Бог Израилев пройдет ими, и будут затворена, яко и гумен сядет в них снести хлеб, по пути иланских врат в нине, и по пути его изыне, и веде я по пути врат святых сущих к северу, прямо к храму, и виде, и сей исполн славы храм Господень. Притча чтение. Премудрость создай себе дом и утверди столпов сень, закла свое жертвенное, и раствори в чаше свое вино, и уготова свою трапезу, посла свои рабы, созывающие с высоким проповеданием на чашу глаголюще, и же есть безумие, да уклонится ко мне и требующим ума рече, придите, ядите мой хлеб и пите вино, где же растворит вам, оставите безумие, и живи будете, и взыщите разума, да поживите, и исправите разум в ведении, наказуя злые, примет себе бесчестие, обличай же нечестивого, опорочит себе, обличение его нечестивому рану ему, не обличай злых, да не возненавидят тебе, обличай премудро и возлюбит тебя, дашь премудрому вино и премудрейше будет, сказуй праведному и приложит примати начало премудрости, страх Господень и совет святых разум, разуметь его закон, помысла есть благого, сим по образом новое поживешь время и приложатся тебе лето живота. Thank you.
прости, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое, посети мне Твою милость и хитротами, вот Твой сироп, христиан православных, и несподлинно на милости Твоя благодатья молитва, и все причисти, владыки, сенаты, помолвите лично Тему Марии, силы Чеславу и животворящему Христа. Предстать из причисленных небесных сил бесплотных, из самославного пророка Предтечи, Крестителя Иоанна, святых славных и всех вовек апостол, и же, вот святых отец наш, Христианин, всех великих учителей, всех учителей, Василия Великого, Григория Богослова, и Иоанна Златоустого, и же, вот святых отца нашего Николая, архиепископа, Мирохийского, чинотворца, святых родоапостолы, Кнефонии, Кириллу, Кипири, Славянки, святых Филарета, Иннокентия и Макария, святых славных и добропобедных мучеников, новомучеников и исповедников российских, Владимира, митрополита Киевского, Вениамина, митрополита Петроградского, Петра, митрополита Крутицкого, Илариона, архиепископа Верейского, святых царственных страстотерцев, преподобного мучениц, великие книги Невисоветы, инокини, Варвары, преподобных и богоносов отец наши, Антония, Феодосия, Печерских, чудотворцев, Сергия и Никола, игуменов Радонежских, Иова, игумена Почаевского, Серафима Саровского, старцев Оптинских, святых праведных, Иоанна Кронштадтского, Алексея Московского, святых блаженных, Ксении Петербургские, Матроны Московские, святых праведных, Бог Отец, Иакима и Анны, святых священномученика, Федора Стратилата, преподобного Ефрема, патриарха Антиохийского, преподобного Зосимы Финикийского, святителя Феодора, епископа Суздальского, благоверных князей Василия и Константина Ярославских, священномученика Николая Иже Верхневгнутове, преподобной Арсении игумени Усть-Медведевской и всех святых молим Тебя, много милостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Благовестливо быть, благомой человеколюбиво,
преподобно Арсений, у меня видели уст Медведецкий,
святого великомученика Феодора Стратилата, преподобного Ефрема, патриарха Антиохийского, преподобного Зосима Финикийского, святителя Феодора, епископа Суздальского, святых благоверных князей, Василия, Константина, Ярославских чудотворцев, их же память ныне совершает, так и праведных Богу, Отец и Аким и Анны, и всех святых Твоих. Благоприятно сотвори молитву нашу, даруй нам оставление при грешении наше, укрой нас кровом крылу Твоею, отжени от нас всякого врага и супостата, умери нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наши, как благ и человека любит. Святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресны, и во веки веков, аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше, святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресны, и во веки веков. Аминь. Отче наш, ты же есть и на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля. Yeah.
пять хлебов и 5000 насытивы, сам благослови и хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия в ограде сем и во всем мире твоем, и вкушающий от них верно освети, яку ты си благословляй, освящай всяческое Христе Боже наш, и тебе славу воссылаем, с обезначальным твоим Отцем и все святым и благим и животворящим твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Сейчас по традиции состоится крестный ход, и кто желающий молиться сегодня ночью на источнике, подвигается в тот район, в то место, где была явлена икона Божьей Матери Урюпинская, на берег реки Хопра. Я желаю всем и священнослужителям, и молящимся крепко помолиться их крестным ходом обратно вернуться сюда, в город Урюпинск, и дальше поучаствовать в нашем празднестве. С праздником! Господь с вами! Бог Спасибо.
Вокруг он сейчас там ему икону передадут. Нет, ГАИ там есть, одна спереди, другая сзади. Thank you.
Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Совет целования Марино, взыграйся, младенец в чреве я, и исполнися Духа Святой Елисавет, и возопи гласом велим рече, благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего, и откуда мне сие, да приеди мать Господа моего ко мне, всебо, якобы изглад целования Твоего во уши моею, взыграйся, младенец, радышами в чреве моем, и блаженно верующая, яко будет совершение глаголанным ей от Господа. И рече Мариам, величит душа моя Господа, и возрадовайся, дух мой, о Бозе спаси моем, яко презрено смирение рабы своя, сего отныне ублажат мя всероди, яко сотвори мне величие сильное и свято имя Его. Прибыль же, Мариам, с нею яко 3 месяца, и возвратися в дом свой. Thank you.
Бог наш, молитвами Пречистая Своей Матери и всех святых, помилуй Ты спасет нас, яко благ и человеколюбец. Thank you.